Всем привет, на канале Тайгерам. И сегодня у нас новый выпуск «Вокруг света» с Тайгерами. И мы сегодня на центробазе лес на Самаре. Давайте посмотрим. В общем, вот тут вот такая вот огромная речка. Тут протекает эта качель. В общем, так вот это вдоль Витебская. Там стройка идет. Вот так вот выглядят коттеджи, они такие двухэтажные. Вот. Чисто все деревянное, вот. Красиво. Вот, видите, чисто, сена очень много. И воздух весной. Погнали еще чуть-чуть. Такие вот беседки. Есть такое кафе с музыкой. Нормальное время карантина. Она не работает, сюда только заказывать можно. А так она функционирует на 40 мест, если не ошибаюсь. И еще раз глянем на сосны. Такая вот тропинка. Вот. Все как такая вот. Там вот этот костер палец. Красивая сосна природа. Можно поделать кучу разных красивых фоток. Да, вот. Такие довольно прикольные. Вот за мной, вот передо мной. Передо мной. Просто гуляешь и смотреть. В принципе, посмотреть тут есть на что. Надо делать сосновый прекрасный лес. Минус это то, что интернет для тех только кто в коттеджах. Радуга вот такая вот классная. Тут столики вот такие вот мини со стульями. Прикольно. Вот такая вот еще есть детская площадка. Основная горка. Футбольные ворота есть даже. Вот футбольное поле не такое. Песочница, каруселька, столик детский. Чтобы дети умеют общаться. Вот такая перелазка, качельки 2. И вот еще тут можно такая штука прикольная. Полазать. А там вот баскетбольные кольца. Тут такой холодильник. Вот он открывается, по сути. Вот. А тут вот столик. И в общем все вот так. Тут как-то телек. Туалет как туалет. В принципе, это все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. С вами была я, Тайгерам.